Меня однажды спросила женщина на приеме: «Михаил, как мне объяснить мужу, что он меня не уважает?» Я ответил: «Никак». Она посмотрела на меня, как на сумасшедшего. Я продолжил: «Если вам нужно это объяснять, вы уже проиграли. Уважение не объясняют, его устанавливают. Молча. Вот о чем этот разговор. Большинство людей тратят годы жизни на то, чтобы словами добиться того, чего можно добиться поведением за несколько секунд. Они говорят: уважай меня, не делай так, я же просила. Сколько раз повторять? И ничего не меняется, потому что слова в этом контексте не работают. Никогда не работали и никогда не будут работать. Есть другой способ. И сегодня я вам его объясню. К концу этого разговора вы поймете одну вещь, которую большинство людей не понимает за всю жизнь. Как заставить окружающих относиться к вам иначе, без скандалов, без объяснений, без ультиматумов и без единого слова о том, чего вы хотите. Это не манипуляция, это психология поведения. Речь идет о конкретном механизме, о том, как работает граница на уровне действия, а не на уровне речи. И о том, почему люди, которые умеют это делать, получают уважение автоматически, а те, кто умеет только говорить о границах, не получают его никогда. Если вы сейчас думаете: но мне важно, чтобы меня услышали, слушайте внимательно. Именно потому, что вам это важно, вам нужно перестать полагаться на слова. Я работаю психологом больше 30 лет. За это время ко мне пришли тысячи людей с одной и той же проблемой, сформулированной 1000 разных способов. Он меня не слышит, она не считается с моим мнением. Дети делают, что хотят. На работе со мной не считаются. Мама лезет в мою жизнь. Разные люди, разные ситуации. Одна проблема – отсутствие границ. И каждый раз, когда я спрашиваю: а что вы сделали, когда это произошло в первый раз? Ответ почти всегда один. Я объяснил. Я попросил. Я сказал, что мне это неприятно. А потом во второй раз объяснил еще раз, более подробно. А в третий поговорил серьезно. Эта модель не работает. И я хочу, чтобы вы это поняли не как абстракцию, а как физический факт. Когда вы объясняете человеку словами, что он нарушает ваши границы, вы берете на себя роль учителя, а он автоматически занимает роль ученика, которому можно слушать, кивать и продолжать делать то же самое. Потому что никаких реальных последствий нет. Граница без последствий – это просьба. А просьбу можно проигнорировать. Вот где начинается настоящий разговор. Объясню на примере, который я наблюдал несколько сотен раз. Женщина, назову ее Ольга, 42 года, в браке 15 лет. Муж регулярно опаздывает к ужину на час-два, она ждет, еда стынет. Дети спрашивают, когда папа, она злится. Но когда он приходит, улыбается, разогревает еду, говорит: ну ладно, в следующий раз предупреждай. Он предупреждает в следующий раз? Нет, потому что зачем? Она все равно разогреет. Однажды Ольга решила поговорить по-серьезному. Она объяснила, что это неуважение, что она устает ждать, что дети нервничают. Он выслушал, сказал: ты права, прости. На следующей неделе снова опоздал на 1,5 часа. Ольга пришла ко мне и спросила: как мне до него донести? Я спросил ее: а что происходит, когда он опаздывает? Она говорит: я жду. Вот и ответ, сказал я. Она смотрит на меня. Я продолжаю: пока вы ждете, для него нет никакого сигнала о том, что что-то не так. Ваш рот говорит: мне неприятно, а ваше поведение говорит: все в порядке. Он слышит поведение. Это ключевой момент, который я хочу, чтобы вы запомнили. Люди не реагируют на слова, люди реагируют на последствия. Нейробиология это подтверждает. Исследования Антонио Дамасио, невролога из Университета Южной Калифорнии, показали, что человеческий мозг при принятии решений в первую очередь обрабатывает эмоциональные сигналы, то, что он уже чувствовал в похожих ситуациях. Не то, что ему сказали,
то, что он прожил на опыте. Если опыт взаимодействия с вами говорит, нарушение границы не имеет последствий, мозг этого человека будет продолжать действовать так же, автоматически, без злого умысла. Это не жестокость, это адаптация. Ольга слушала и молчала, потом спросила: «Так что мне делать?» Я ответил: «Перестать ждать». Она говорит: «В каком смысле?» «В прямом. Он опаздывает, вы ужинаете без него, дети ужинают, еда убирается. Когда он приходит на кухню, пусто. Он разогревает сам или нет? Это его выбор». Она посмотрела на меня так, словно я предложил что-то незаконное. Но вот что происходило дальше, и именно здесь начинается то, что большинство людей не ожидают. Ольга попробовала. Первый раз она не ждала, муж пришел, стол убран. Она сидит в гостиной, читает книгу. Он удивился, спросил: «А ужин?» Она говорит: «В холодильнике, разогрей сам». Он разогрел, поел один, ничего не сказал. Она тоже ничего не сказала. Это важно. Она ничего не объясняла. Никаких «я так делаю, потому что ты опаздываешь». Никаких лекций. На следующей неделе он снова опоздал. Снова пустой стол. Снова сам. На третьей неделе он написал: в 7 вечера задерживаюсь на час, ужинайте без меня. Ольга позвонила мне через 3 недели после того, как мы поговорили. Сказала: он начал предупреждать. Я ничего ему не говорила. Именно. Теперь давайте разберем, что произошло на уровне психологии, потому что это не волшебство, это механизм. Когда Ольга перестала ждать, она отправила сигнал. Не словами, действием. Сигнал звучал так: «Мое время имеет ценность. Твое опоздание влечет реальные последствия для тебя, а не для меня». Это и есть граница. Граница – это не то, что вы говорите. Граница – это то, что вы делаете. И здесь я хочу остановиться на моменте, который большинство людей пропускают, и именно из-за этого у них ничего не получается. Когда Ольга не объясняла, это было намеренно, объяснение в этой ситуации разрушает все. Вот почему, когда вы объясняете, вы приглашаете к дискуссии: «Я не жду тебя, потому что ты опаздываешь». Это приглашение для него сказать: «Но у меня были причины, ты преувеличиваешь, я думал, ты не против». Дискуссия перемещает власть. Теперь ему нужно только найти аргумент достаточно убедительный, и ваша граница растворяется в разговоре. Молчание убирает эту опцию. Молчание говорит: здесь нет дискуссии, есть только реальность. Это и называется молчаливым уважением. Не к нему, к себе. Но тут возникает вопрос, который мне задают почти всегда, когда я об этом говорю. А если человек обижается? А если он злится? А если говорит, что я веду себя холодно? Вот где начинается самое интересное. Это происходит почти всегда. Когда вы начинаете действовать иначе, человек рядом с вами реагирует. И часто эта реакция некомфортна для вас. Он говорит: «Почему ты такая холодная?» Она говорит: «Ты специально меня игнорируешь». Мама говорит: «Ты стала другой». Начальник говорит: «Ты раньше была более гибкой». И здесь большинство людей ломаются, потому что слышат это и думают: я делаю что-то не так, я причиняю боль, я должна объяснить. И начинают объяснять. И граница исчезает. Давайте посмотрим, что на самом деле происходит в этот момент. Когда человек говорит: «Ты стала холодной», он не описывает реальность. Он описывает свое неудобство. Потому что привычная для него система дала сбой. Он привык получать определенную реакцию от вас и теперь не получает. Его мозг интерпретирует это как угрозу. Отсюда тревога, обида, попытка восстановить прежний порядок через обвинение или жалобу. Это нормальная реакция на изменения. Но вот что важно понять, его дискомфорт – это не ваша ошибка. Это сигнал того, что граница работает. Я повторю, потому что это ключевое. Сопротивление – это признак того, что граница реальная. Если человек ничего не заметил, значит, ничего не изменилось. Теперь вопрос: как вести себя, когда на вас давят? Когда говорят: объясни, почему
ты не такая, как раньше. Есть несколько вариантов ответа, которые работают. Но сначала один принцип, без которого эти варианты не имеют смысла. Принцип звучит так. Вы не обязаны защищать свое поведение, вы не на суде. Вы не должны доказывать, что ваши действия обоснованы. Границы не нуждаются в адвокате. Когда вас спрашивают, почему ты не ждешь меня, вы можете ответить просто, потому что мне так удобно. Это достаточно. Не потому, что ты опаздываешь, и это неуважительно. Не потому, что я устала, и мне нужно было донести до тебя что. Просто мне так удобно. Это не холодность, это ясность. И тут мне хочется рассмотреть один тип ситуации, который встречается особенно часто и который люди находят особенно трудным. Это не партнер, это родитель. Мать, которая звонит по 5 раз в день. Отец, который при каждой встрече говорит, что вы делаете жизнь неправильно. Родители, которые приезжают без предупреждения, дают советы по поводу воспитания ваших детей, комментируют вашу внешность, вашу карьеру, ваши отношения. Каждый раз, когда я слышу эти истории, я слышу одно и то же. Я пробовала говорить с ними. Они обижаются. Они говорят, что я неблагодарный я. Это самая тяжелая категория, потому что здесь включается вина, а вина – это самое мощное оружие против границ. Почему вина работает именно с родителями? Потому что связь с родителем формируется в детстве, когда вы были полностью зависимы от этого человека. Ваш мозг на глубинном уровне ассоциирует разочарование родителя с опасностью. Это не рациональная реакция. Это биологическая память. Исследователи теории привязанности Джон Боулби, а позже Мэри Эйнсворт подробно описали, как паттерны привязанности, сформированные в раннем детстве, продолжают управлять нашими реакциями во взрослой жизни. Страх перед недовольством родителя у многих взрослых людей активирует те же нейронные пути, что и у ребенка, которому угрожает потеря защиты. Поэтому, когда мама говорит «ты меня обидел», внутри взрослого человека сжимается. Что? То детское. И он отступает. Но вот реальность, уважение к себе и уважение к маме – это не противоположные вещи. Вы можете любить родителя и при этом не разговаривать с ним по 5 раз в день. Вы можете ценить его и при этом не пускать его без предупреждения в ваш дом. Как это выглядит на практике? Мама звонит 5-й раз за день. Вы берете трубку первые 2 раза. На 3-й не берете, не объясняете, просто не берете. Потом перезваниваете вечером и говорите: «Мама, я была занята, что хотела?» Она говорит: «Ты никогда не берешь трубку». Вы говорите: «Я перезвонила». Точка. Это не жестокость. Это взрослая коммуникация. Когда она приезжает без предупреждения, вы не открываете дверь или говорите: «Мама, я сейчас занята, приедь в субботу, я буду рада». Не «мама», сколько раз я говорила, что надо предупреждать. Просто приедь в субботу. Первое время она будет обижаться. Может сказать: «Ты меня не любишь?» Это больно слышать. Но это ее интерпретация, а не факт. И вот здесь я хочу сказать кое-что, что многим трудно принять. Готовы? Большинство людей думают, что граница – это инструмент управления другим человеком. Способ заставить его вести себя иначе. Это неправильное понимание. И именно из-за него люди годами пытаются выстроить границы, и ничего не выходит. Граница – это не про него. Граница – это про вас. Граница – это то, что вы делаете или не делаете, не то, что вы запрещаете ему делать. Позвольте объяснить разницу. Ты не должен на меня кричать. Это попытка управлять поведением другого человека. Это не граница. Это требование. И оно может быть проигнорировано. Когда на меня кричат, я заканчиваю разговор, это граница. Вы описываете свое действие, то, что находится в вашей власти. То, что вы можете выполнить, независимо от того, согласен другой человек или нет. Один из моих пациентов, назову его Андрей, 45 лет, руководитель среднего звена, рассказал мне такую историю. У него был начальник, который регулярно повышал голос на совещаниях.
Это происходило на протяжении 2 лет. Андрей несколько раз пробовал поговорить. Начальник говорил, я так не имел в виду, и продолжал. Андрей пришел ко мне, и мы поговорили о границах. Не о том, как убедить начальника, а о том, что может сделать сам Андрей. На следующем совещании начальник повысил голос. Андрей встал, тихо сказал, я выйду на 5 минут и вышел. Вернулся, когда тон разговора изменился. Он не объяснял, не обвинял, просто встал и вышел. Через 3 совещания начальник перестал на него кричать. Начал кричать на остальных, но не на Андрея. Почему? Потому что мозг начальника усвоил одну простую информацию. С Андреем этот инструмент не работает. Здесь нет аудитории, здесь нет реакции, здесь нет смысла. Это и есть молчаливое уважение. Вы не воспитываете другого человека. Вы просто перестаете быть удобной мишенью. Но вот что сложно? Потому что для этого нужно кое-что, чего у большинства людей нет в достаточном количестве. И это не смелость, это не уверенность, это кое-что другое. Я скажу вам, почему большинство людей не устанавливают границы, и это не потому, что они не знают как. Они знают, они читали книги, они слышали советы, они понимают теорию. Они не устанавливают границы, потому что боятся одного конкретного исхода, что их не будут любить. Это звучит просто, но за этим стоит нечто глубокое. Человек, который не умеет устанавливать границы, как правило, вырос в среде, где любовь была обусловленной, где принятие зависело от поведения, где хороший означало удобный, где несогласие или отказ воспринимались как предательство. В такой среде ребенок учится выживать. Он учится уступать, сглаживать, соглашаться, потому что несогласие стоит слишком дорого. Во взрослом возрасте этот механизм продолжает работать уже без реальной угрозы, но с той же силой. Человек уступает не потому, что ему все равно, а потому что где-то внутри него живет убеждение. Если я откажу, меня отвергнут. Исследования в области нейронауки, в частности, работы Мэтью Либермана из Калифорнийского университета в Лос-Анджелесе показали, что социальная боль от отвержения активирует те же зоны мозга, что и физическая боль. Буквально те же. Поэтому страх отвержения – это не метафора. Это физически болезненный опыт. И именно поэтому границы так сложно устанавливать. Каждый раз, когда вы говорите «нет», или уходите с совещания, или не ждете опоздавшего где, то внутри срабатывает сигнал тревоги. Мозг говорит «опасность». Но это ложный сигнал. Человек, который уходит от вас из-за того, что вы установили границу, это человек, которому была нужна не вы, а ваша доступность, ваша уступчивость, ваше согласие. Это не любовь к вам. Это удобство с вами. Граница просто делает разницу видимой. И вот здесь я хочу перейти к тому, о чем говорю не так часто, но что считаю самым важным в этой теме. Хватит теории. Давайте говорить о том, что делать. Я выделю несколько конкретных ситуаций и объясню, как выглядит молчаливое уважение в каждой из них. Ситуация первая. Человек вас критикует. Говорит, что то обидное за ужином, на работе, в компании. Большинство людей либо отвечают, и начинается перепалка, либо молчат и глотают, и копят обиду. Оба варианта неэффективны. Что работает? Вы замолкаете, не отворачиваетесь, не злитесь. Просто перестаете отвечать на этот конкретный поток. Продолжаете разговор о другом или выходите из комнаты. Никаких объяснений. Ваше молчание – это уже ответ. Что происходит в голове у другого человека? Он ожидал реакции. Реакции нет. Его слова не достигли цели. Мозг запоминает. Этот инструмент здесь не работает. Ситуация вторая. Вам звонят в неудобное время. Снова и снова. Вы не берете трубку. Перезванивайте, когда вам удобно. Если спрашивают, почему не отвечаешь, говорите «я был занят». Без извинений, без объяснений того,
чем именно были заняты. Слово «извини» здесь лишнее. Вы не делали ничего, за что нужно извиняться. Ситуация третья. Кто-то регулярно опаздывает или не выполняет договоренности, вы перестаете подстраиваться, договорились на 7:07, вы уходите или начинаете без него, без злости. Просто вы живете по своему расписанию. Когда он приходит позже и удивляется, вы говорите спокойно: «Я не мог ждать. Точка. Не ты всегда опаздываешь, не я устал от этого». Просто констатация факта. Ситуация четвертая. Вас просят сделать то, чего вы не хотите делать. Нет – это полное предложение. Без «но», без «потому что», без «в другой раз обязательно». Просто нет. Если после первого «нет» человек продолжает давить, вы повторяете то же слово тем же тоном. Это называется техникой заезженной пластинки. Она работает именно потому, что не дает повода для дискуссии. Нет новой информации, нет точки входа для манипуляции. Теперь я хочу поговорить о самом тонком моменте во всей этой истории. О том, что большинство книг о границах не объясняют. О том, что происходит внутри вас, пока вы все это делаете. Когда вы впервые устанавливаете реальную границу, вам, скорее всего, будет некомфортно. Не ему, вам. Вы уйдете с того совещания и будете думать, правильно ли я сделала, не слишком ли грубо, он теперь обиделся. Вы не будете ждать опоздавшего и будете сидеть и думать, может, все-таки подождать еще немного, вдруг что-то случилось. Вы скажете «нет» и почувствуете импульс немедленно добавить. Но если тебе очень нужно, я постараюсь. Это нормально. Это не значит, что вы делаете что-то не то. Это значит, что ваша нервная система еще не привыкла к тому, что граница безопасна. Привычка формируется через повторение. Нейронаука говорит о том, что для формирования нового поведенческого паттерна мозгу нужно в среднем от 6 до 8 недель последовательного повторения. Это не мое изобретение. Это данные из работ по нейропластичности, в частности, исследования Майкла Мерзинича. Через 6 недель последовательного поведения ваш мозг начинает воспринимать границу как норму. Тревога уменьшается, уверенность растет. Не потому, что вы стали другим человеком, а потому, что ваш мозг накопил новый опыт. Я сказал «нет», и мир не рухнул. Меня не бросили. Все в порядке. И вот тогда происходит нечто интересное. Люди вокруг вас начинают относиться к вам иначе, без того, чтобы вы им что-то объяснили. Не потому, что они вдруг стали лучше, а потому, что изменился сигнал, который вы посылаете. Это и есть молчаливое уважение. Уважение, которое начинается с вас, которое вы не просите, а просто излучаете через то, как вы действуете. Но есть одна последняя вещь, о которой я должен сказать. Потому что без нее все остальное работает только наполовину. Если вы сегодня запомните одно, пусть это будет следующее, граница – это не то, что вы говорите. Граница – это то, что вы делаете. Каждый раз. Последовательно. Без объяснений и без извинений. Ваши слова описывают намерения. Ваши действия создают реальность. Люди учатся обращаться с вами так, как вы позволяете с собой обращаться. Молчаливое уважение – это не техника манипуляции. Это просто честность. Честность между тем, что вы чувствуете внутри, и тем, что вы делаете снаружи. Когда эти две вещи совпадают, вам не нужно ничего объяснять, все уже понятно. Человек, который живет в согласии с собой, не тратит энергию на то, чтобы убеждать других уважать его. Он просто живет, и уважение приходит как следствие. Если то, о чем мы говорили сегодня, откликается вам, задайте себе один вопрос прямо сейчас. В какой ситуации в вашей жизни вы сейчас ждете, пока другой человек изменится, вместо того, чтобы изменить свое поведение? Ответ на этот вопрос – это и есть ваша точка входа. Следующий шаг там